Еще какой праздник будет? День шашлыка или там день кваса? Выберите, не стесняйтесь. Ну что ж, Арин, сейчас уберемся и отдать пойдем. И что, подростки, прибираться нельзя. По традиции, дух предков должен остатки еды доесть. Шарик, ты в себе? Если не прибираться, тут тараканы все доедят. Оставим все как есть и будем следить. Шарик, какие же это духи? Это просто предки. Родители приехали. Ну, не знаю, какой я дух, но у блина и дух, и вкус отменный. Спасибо блогу Шарика. Теперь хотя бы к последнему блину успели приехать. Отчего беспорядок у вас? Не дом, а стоянка первобытного человека. А это Шарик ваш там знакомился. А пойдем дальше зиму проводим. Фугало огородное сожжем. Мало того, что помидоры на закоптил, так он теперь на садовый инвентарь покушается. Чего-то ты, Матроскин, не понимает. На Масленицу чучело ожидают и от красоты обычно. Это не праздник, а сплошное разочарование. Сажать пора, все дурака валяете. Не переживай, Матроскин, в огне все обиды сгорят. Масленица – символ новой жизни. Смотри, матрос, нанести удар. Образуется. Вот и проводили. Смотри, кажется, покраснел. Теперь-то можешь нормально к весной готовиться. Ну, конечно, Матроскин. Правда, я тут подумал. Надо сначала день Герасима Грачинска отбирать, потом пробуждение домового, потом именины водяного, а потом берем мало и далеко. Так, почему не в душе? Я шампунь купила. От Локи. Окрашивающий. Это же мой. Вот именно, Маргарита Егоровна. Потому что неправильно это котов в шампунь лить. Да, Матроскин, здорово ты посидел. А я вот сегодня ни минуты не сидел. Не то, что Не до тебя сейчас. У меня из-за этого шампуня все полоски пропали.
Может, все еще не так плохо? Вот именно, дядя Федор, все еще хуже. Я не просто полоски потерял, я самого себя потерял. Говорила мне мама, не ешь просроченные сосиски, сынок. Вот теперь и мерещится всякая гадость. Мили! Иди сюда. Вот не пойму, чего так убивается. Если б я был первым стал, Посмотри, так же лучше, чем вот так. я сказал. Давай в твоем блоге Ну, а что, получилось? расскажем. Ну, да, иди надо камеру. Мне неудобно эту руку немножко делать. Фильм показать. Как что писать? Пиши, скажи, она сказала. Здрасте. Здрасте. Все. Матросский, который победил. То есть победил. Матросик, смотри, твоя фотография всем нравится. А еще тут пишут, что тебя можно называть снежком. Или творожком. Ну давай, что ты. Сейчас я это доделаю. Маргарита Егоровна, встреча. Я классно не видел. Можно я твою корову возьму? А то все большую партию посылок развести нужно. Ты хочешь сказать, Игорь Иванович? Иди сюда. Пуля. Это кто еще? Ну-ка, брысь отсюда. Осторожнее меня, и я своих коровок в обиду не дам. Батюшка, да вы без полосок это. А коровы ваши по всему простоквашино-красные. Не высуньте это. Мои коровушки, товарищ Печень, могут гулять там, где никто не требуется. Понятно вам? Командировался, вот это я его Кто-то же. Я это просто отрезала и укоротила и некрасиво. Ну, я просто так сделала, но не получилось. Почему? Потому что я снаружи белый, а внутри Чё? красавчик. Там, да. Ура! Полосочки мои вернулись! Так, я не Ты поняла. лампу засунь. У меня плохой этот. Я 1500 выиграл. 1500, а билет, 1500 рублей. а билет. Билет стоит 78 рублей. Приколдески? Да. По-моему, 75, да? Ну, я, конечно, за все отдал 500 рублей. Ну, 5000. 1000 рублей, короче, я выиграл еще. Олимпиада происходит.
подготовки по физической культуре. Я не только Феденьку. Я здесь всех подготовлю. Нету настроения. Воздушные огонь. Становись. Раз, два, три, четыре. Три, четыре. Раз, два. Начинаем тренировку. 5 кругов вокруг двора. А я слышал, с такими лучше не спорить. Так, что там дальше по плану? Здоровый завтрак. Жуйте как следует. Раз, два, раз, два. Надоела эта каша. Хотел что-то другое на завтрак. Каша – самая полезная еда для спортсменов. Так в моем же методическом пособии написано. Еще разок я Так, чемпионами мы не стали. Будем учиться преодолевать препятствия. На Олимпиаде все через козла прыгают, а мы будем прыгать через этого с рогами. Для собак, кстати, тоже олимпиады. Причем Я не учил. забывай. Там же еще делают. И как теперь тренироваться? И все бы ему развлекаться, как будто дело не для тренировки спортивный снаряд. Козел. Это козел. Коровка моя, благородное животное. Ой! Да, с таким настроением в Олимпиаде не победишь. Козел, между прочим, снаряд спортивный. Козел, конечно, снаряд спортивный, но при чем тут мои коровы? Ох, умилась я. Теперь невесты готовится. А что, Да, удобно? это было жестко. Алло, мне срочно нужна пицца.